Очень много масла выливается с этого Audi. Бисмилля. На Audi будем менять сейчас масло в двигателе и в коробке автомат. Вот так, около 10 литров такого масла уйдет. Будем заливать. Вот это масляный фильтр, элемент с прокладкой. А в коробке автомат еще будем менять вот такой вот фильтр, фильтрующий элемент. Пока что вот столько набрали. Все еще сливается. Кому интересно, у Audi 2 глушака, 2 катализатора и 2 гофры.